Доброго дня всем! Данное видео посвящено чистке клавиатуры компьютера Amiga A500. Итак, приступим к разборке. Значит, понятно, клавиатура снимается достаточно просто. Она тут особо сильно не закреплена, то есть она только входит. Никаких винтов откручивать не нужно. Все можно убирать. Сделано в Малайзии. Прекрасно. Так. Сейчас передо мной лежит остов клавиатуры. Он еще пока не разобран. Его нужно почистить. Я снял все клавиши. Снял скобы, которые нужны для стабилизации клавиш. Вот и остается сейчас вот, собственно, снять вот эту пластиковую черную пластину, backplate так называемую. Посмотрим, что откроет вид на то, какого типа здесь активаторы стоят. Ну, собственно, я подозреваю, что тут стоит. Ну, посмотрим. Тут есть две вмятинки. Интересно, от чего. Мне не нужно выравнивать или что-либо отгрызать. Мне нужно только пластиковую накладку снять. То есть все. Поступаем таким образом. Откручиваем то, что видим. Таким нехитрым образом я вывинчиваю винты. Они примерно все одинакового размера. Все закручивается в пластик. То есть это не болты, а именно винтики. Вот такой вот он. Так, ну уже почти половину выкрутил. Их здесь очень много, что, конечно, нетипично, но ожидаемо. Да, очень много винтов. Не знаю, это вмятину выравнивать ее как-то надо или не только. Вот только вот недавно заметил, что она, оказывается, здесь есть. До этого как-то не подозревал. Ну, если пленка, то, в принципе, пофигу будет. А здесь кто-то откручивал. Винты идут очень легко. Вообще, что, по всей видимости, клавиатуру уже кто-то когда-то скрывал, потому что винтики буквально вот идут, ну, очень легко. Не так, как вот они были в основе. Так, все уже выкрутил. Остается здесь. Вот эти винты, скорее всего, длиннее, поэтому их нужно будет отложить отдельно. Я ожидаю, что получить. Я ожидаю, что если я сейчас все это выкручу, подниму металлическую пластину, то у меня вот эта вот рама, я ее так теперь назову, с активаторами, она останется отдельно, целиком. А на металле у меня останется пленка, я подозреваю, что там будет пленка и плата. Вот это вот. Да, винтики чуть-чуть длиннее, а их нужно откладывать. Здесь вот сорвана резьба.
Вообще легко открутился. Так, ну вроде все открутил. Клавиатура поддается, да. Опа. Видим загрязнение. Это все нужно будет тоже почистить. Немножко вздутышей. Ну хорошо, здесь вот вмятина, она не на критичном месте, но нужно будет выровнять. Вот такое устройство, видим, графитом покрыты контакты, чтобы они не окислялись. Перемычки вот это вот все сделано. Очень похоже на ту клавиатуру компакт, которую я вот показывал, что клавиши подходят с нее. И в принципе принцип активаторов тот же самый. Как-нибудь достать. Вот такая штучка, она на подвесе. Здесь вот резиночка силикон, вернее силикон такой вот, перемычка, и на нем вот висит вот эта вот контактная площадка. Здесь она вот так вот замыкает. За счет чего достигается некоторый такой тактильный эффект. Некоторый тактильный эффект. Так, что я сделаю? Их нужно будет все снять, ополоснуть в таком щадящем растворе. Конечно, не мыло, скорее всего, только чисто сода кальцинированная. Вот, и хорошо помыть. Причем именно кальцинированная сода, поскольку она не будет разлагать сам силикон и резинку. А мыльный эффект от нее будет такой смывочный. Жирок она подъест слегка, ну то есть более-менее. Ее, кстати, соду нельзя применять, если используются там какие-то надписи, скажем, сделанные краской, которая чувствительна к щелочным растворителям. Так, ну вот здесь вот светодиодик торчит, он тоже с резиночками, то есть тут тоже к ним подводится через общие дорожки сигнал. Вот так вот. Ну все, разобрал. Сейчас я это все собираю, иду мыть. Ну и потом, после сушки, будем снимать процесс сборки обратно. Так, ну все. Я все это помыл. Такой вот промежуточный результат. Сейчас тут еще светодиодик надо поставить на место. Примагнитился. Вот даже светодиодик теперь на месте. Все. Прекрасно. Так, остается теперь разобраться с этой частью. Сейчас я возьму влажные салфетки и начну с нее. Так, решил я все-таки снять пленку. Значит, здесь вот пришлось немножко так отогнуть, чтобы ослабить. Ну, то специально ушки. Выдвигается заглушечка отсюда, и пленочку можно аккуратненько извлечь. Вот такая вот она, прозрачная. С обратной стороны вот так вот выглядит. Так, металлическую плату, вот этот вот остов, его нужно будет выправить. Вот это мне не нравится все-таки. Так, вроде тут никакой больше пыли нет.
Да, я убираю кистью. Вот такая вот в Икее продается набор. Так, зацепил. Очень надо внимательным быть, чтобы не попасть на вот эти вот контакты. Очень чувствительны к загрязнению. Ну, вот таким образом. Все, пошел плату управлять. А дальше будет сборка. Ну что, возвращаемся к ответственному моменту. Теперь уже собирать будем. Что я сделаю? Первым делом я установлю обратно эту вот пластинку. Плату. Угу. Как смог, выровнял. Аккуратно ее туда надо завести. Вроде бы на месте. Так, проверяю. Все вроде бы отверстия сходятся на своих местах. Прекрасно. Можно защелкнуть. Так, а теперь самый большой прикол. Все это дело нужно вернуть на пластиковую накладку. Вот эту. Всю пыль надо будет убрать. Вроде все в порядке. Так, теперь важно совместить все отверстия. Тут есть специальные выступы, по которым они должны выровняться. На производстве не делают так, как я сейчас делаю. Там должно все быть очень быстро. Так, совместилось, совместилось. Ну все, имеем совмещение по всем отверстиям. Очень неплохо. Так, первым делом здесь мы пойдем от центра. От центра и вот так вот. Вставляю винты. Усилий никаких прилагать не надо. Это пластик. Вот не отсюда. Видно, скрывали, часть оригинальных винтов была утеряна. И какие-то побольше вкрутили. Конечно, это убивает клавиатуру, вернее, посадочные вот эти места. Есть? Есть. Так, ну практически все на местах. Теперь мы закручиваем плату управления. Что-то не так. Оп.
Все, готово. Готово. Все винты на местах. Все чистенько. Поставим скобы на место. Сейчас я что сделаю? Ну что, нормально. Принесу смазку. Все места контакта будут смазаны. Это чтобы клавиши не скрипели. Так, значит, я поставил обратно скобы. Сейчас я буду ставить обратно самые геморройные клавиши. Начну отсюда. Клавиша Tab. Геморройные это имеется в виду со стабилизаторами, которые их нужно помочь вставлять. Не просто вставляешь клавишу и забыл. Надо стабилизатор подловить, чтобы он зашел, чтобы клавиша правильно стала. Я включил себе на компьютере небольшую подсказку, потому что я не помню, как тут клавиши были расположены. Отлично. Я сейчас попытался подгнуть слегка стабилизатор, чтобы он поплотнее сидел. Так, клавиша Tab вошла. Ну, я кое-что и забыл. Тут, конечно, нужно пружинку поставить. Пошел за пружинками. Так, промежуточный результат. Поставил все пружинки по местам, все хватает, все в порядке. Сейчас буду одевать дальше клавиши, потому что вот основные геморройные клавиши я одел, какие-то примерил. Вот, такие дела. Уже покажу дальше результат, какой будет. Так, клавиатуру я собрал. По некоторым клавишам видно, что эффект отбеливания прошел, но не до конца. Да, я пытался клавиши отбеливать, но, блин, у меня пероксида не хватило. Либо надо было хорошенько подержать, особенно вот с темными клавишами это хорошо видно. Там, где ультрафиолет мог достать, они вот нормально так побелели, но вглубь он не ушел. То есть нужно было и температуру еще поддержать хорошую. А так все, так, большинство так клавиш стало посветлее, желтизна ушла. Вот. С корпусом тоже примерно похожая ситуация. Совсем беленьким он стал. Вот любопытно, на многих картинках логотип, он здесь наклеечкой. Я только сейчас заметил, что здесь он выдавлен. Светленький такой стал. Опа, вот так это будет выглядеть, когда я это соберу. По корпусу есть замечания какие-то, тоже вот должны были быть стойки, но куда-то они исчезли. Не знаю, это критично, не критично. Посмотрим. Так, чем я дальше займусь? Я займусь дальше чисткой дисковода. Вот такие дела.